работу. Еду на работу. Сегодня пятница, вторая смена. Ой, вернее, вечерняя. Вечерняя смена, дождик валит. И плюс 8. Да, я что-то как-то смотрела, мне казалось, что будет сегодня хорошая погода. Дождик. То есть шанс, что будет поменьше народу. Что тоже, в общем-то, радует. Что-то у меня сегодня тюфсика я не видела. Ни утром, ни в обед, ни перед отъездом. Нашла мышку, которую он принес, так сказать, перед этим самым. Перед лестницей или под лестницей. Наверное, перед лестницей сказать более правильно. Да вот, но самого тюфсика не видела. Не знаю, где его носит. Дождь. Насколько мне известно, коты не очень любят дождливую погоду. Но будем надеяться, что он где-нибудь на каком-нибудь кошачьем задании и добывает какую-нибудь супер-пупер мышу. Это у нас продаются марципаны. Такие марципановые хрюшки в шоколаде. Еще вот такие марципанчики длинные. Вот. До Рождества еще 2 месяца, а уже можно купить вкусняшки. И народ так, в общем-то, пробегает мимо, обязательно покупает 1-2 вкусняшки. Уря. Ой, забыла. Заправиться совсем забыла. Я уже отработала. Так, с какой-то моей стороны своей. Сейчас заправлюсь и поеду домой. Да, дом родной встречает меня вообще туман, как ежик в тумане. Честное слово. Самый натуральный ежик в тумане. Вообще ничего не видно. Тут еще въехать. Неудачно как-то завернула. Да, ну вообще, конечно, молочный туман. Да. Там у меня такой осел. Сидит моя зяня. Сидит мой рыжий кот. О, такой прикольный. Ну опять та же ерунда. О, так классно. Сидит мой рыжий кот. Сидит, ждет меня. Да, только фонарики светятся. Сидит мой рыжий кот. Сидит. Здравствуй, мой рыжий кот. Здравствуй. Здравствуй. Здравствуй, ты моя рыжая морда. Да. Здравствуй. Ну, что ты там? Ты, морда. Ушастая. Пойдем заберем почту. Я что-то забыла совсем. Почту надо забирать. Так, пойдем, Фоксик, заберем почту. О, тут такая мгла непонятная. Вообще, конечно, мотыляется, не пойми что.
Машина едет вроде как вьюга. Ну, вообще, конечно, магическое. Магический такой туман. Слов прям нету. Так. Ничего нету. Ничего нету. Он сидит, мои фонарики горят. Фонарики, фонарики. Ну, все ты, мой рыжий кот. Все ты, боти. Ну, все ты. Все ты, рыжий. Все ты, рыжий морда. Вроде как очень интересно. Пойдем. Чем-нибудь вкусненьким тебя покормлю на ночь. Пойдем. Пойдем, глазастик. Куда ты побежал? Главное, я его вижу, а вот из-за этой... Из-за тумана так интересно все происходит. Сидит. Ой-ой. Сидит морда. Хвостатая. Да? Хвостатая морда сидит. Я думаю, где его носит сегодня? Он весь в туман ушел.